Всем привет на моем канале. Сегодня будет интереснейший обзор, потому что героем является мультитул, относящийся к группе мультитулов необычных, уникальных, знаковых за всю историю мультитулостроения. Вот. В частности, это у нас мультитул, который позиционируется как мультитул для детей. Детский мультитул Lizerman Lip. И главная его особенность в том, что как бы вот детские, да, вот вспомните, у меня обзор был Викторинокса такого для детей, но это игрушка. А суть этого, отличия этой модели в том, что это мультитул, который вполне себе со взрослыми инструментами, то есть с рабочими полноценными инструментами, но с какими-то элементами, которые позволяют его считать детским мультитулом. И надо сказать, что это единственная модель мультитула, ну, по крайней мере, на сегодняшний день, вот 24 год, как записывается видео, среди всех производителей, да и даже самого Lizerman, это вообще единственная модель, которая действительно является ориентирована на детей. Можно, конечно, еще посчитать серию от Victorinox, ножей My First Victorinox. Но хочу сказать, что там совершенно по-другому реализован вот этот принцип детскости. Он очень примитивно и он не совсем, знаете, за уши притянут. А здесь же Lizerman все-таки подошел основательно, тут продумали и вот действительно вот реально отличается от, позиционируется как правильно для детей. Значит, видео состоит из двух частей. В первой мы обсудим вот вообще и появление, что необычного, и что его отличает. Во второй уже смотрим конкретно инструментарий. Значит, любопытно то, что вот этот лип буквально у меня, скажем, на глазах стал раритетом. В каком смысле? Ну, появился он в 2014 году. Это модель, знаете, не совсем из старых древних. Но, скажем, на рынке, может быть, в 2015 уже в магазинах активно был. Но где-то в 19-м, по-моему, он был снят с производства и еще несколько лет по инерции продавался. Вы же понимаете, когда модель снята с производства, она еще может быть на складах и у дилеров. То есть еще продавался пару лет. Я его купил лично в 2021 году. Я уже тогда знал, что он уже снят с производства, и как-то вот все до этого было не до него, и вот понимал, что надо приобретать, иначе он исчезнет совсем. И вот действительно, вот уже за последние пару лет он полностью исчез уже. И стал большим раритетом. Скажем, он и когда производился, он совершенно был в единичных магазинах, его можно было приобрести. Потому что, как вы понимаете, такой узкоспециализированный мультитул выпускается небольшими партиями. Это вам не вейвы, не чарджи, не сурджи, которые штампуются огромным количеством. Это небольшие серии. И в связи с этим, скажем, то есть он, повторюсь, что он и когда производился, его было с трудом найти, а сейчас так и вообще. Значит, как уже было сказано, мультитул ориентированный на детей, но, конечно же, им вполне может пользоваться взрослый. Но проблема в том, что, скажем, этот мультитул, когда вот он новый продавался в магазине, он не намного уступал в цене с полноценному вейву. И вот у взрослого возникает мысль, что, скажем, он предпочтет вейв, больший функционал, крупнее инструменты и все такое. Вот. А для детей, соответственно, покупать какой-то ограниченный мультитул за немаленькие деньги, чтобы на какой-то период, понимаете, то есть вот это все, видимо, и привело к причине того, что он исчез. То есть был бы он супер дешевый, тогда был бы популярен. Вот. Но в связи с этим его как бы коллекционная ценность сейчас стала высокая, потому что он необычен. То есть это вот выпустил ход, поняли, что этот ход не дал никакого развития и больше такой ход не будет производить. И в связи с этим это стало ценнее. Значит, давайте его сразу посмотрим. Детским его считать можно по трем причинам. То есть три таких характеристики, по которым его можно отнести действительно, почему он считается детским мультитулом. Первая причина это то, что он небольшого размера. То есть, соответственно, на детскую руку. Хотя, опять же, оговорюсь, что и взрослый вполне может им пользоваться, потому что даже есть целый класс людей, которые специально ищут маленькие мультитулы, как, знаете, такие более портативные, более городские, чтобы что-то было на борту, и при этом это был мультитул. Мне часто пишут, что можно посоветуйте. И на сегодняшний день из небольших мультитулов только цоговские PowerPin, PowerLiter приходят на ум, потому что больше моделей вроде маленьких, но чтобы это был мультитул, нету. Вот. Серия Juice, которая тоже уже снята с производства, она крупнее. Небольшая, но все же крупнее.
Вот. И вот Лип как бы соразмерный вот этим маленьким моделям, но при этом у него такие уникальные черты остаются, то есть взрослого мультитула. Итак, возвращаемся. Первая причина это небольшой размер под детскую руку. Вторая причина это внешний вид. Вы видите, он выполнен так ярко, это пластик, такие формы. Лично мне он напоминает крокодильчика, аллигатор. Вот это нос, тут глаз как бы выглядывает. Особенно в салатовом цвете. Кстати, сразу хочу сказать, что он выпускался в трех цветах. Вот в таком ярком, сочном синем, потом в салатовом или лаймовом и красном. Значит, я тогда еще выбирал долго цвет. Хотелось, наверное, и красный интересен, и салатовый, как крокодил, но выбрал такой синий. Насыщенный оттенок. Ну и третья причина, как я надеюсь вы уже знаете или видели, это то, что у него снимается лезвие. И вот это, наверное, самая главная причина. То есть вы можете обезопасить ребенка, сняв лезвие. И, потому что, да, конечно, в мультитуле есть и другие острые предметы. И самыми пассатижами можно палец зажать неплохо, или тут что-то даже надкусить. И здесь есть пила по дереву, ей тоже можно неплохо так руку поцарапать, порезать. Но все-таки клинок это режущий инструмент, острый. Действительно, вот если, скажем, ребенка еще не сформировались навыки, или там вы хотите все-таки обезопасить, то можно его снять и вообще не использовать. А вот там уже когда получится, то можете одевать, когда уже ребенок начнет пользоваться, или там появились навыки, или хочется этим пользоваться, то можно одевать. То же самое можно касаться и взрослых. То есть, если взрослый человек его использует, то он одевает клинок и спокойно им пользуется. И, кстати, мне приходит на ум еще одна вещь. Это то, что, знаете, есть такие учреждения, куда не пускают, например, с ножами. И вот, например, использование такого мультитула позволит снимать клинок и туда проходить. Хотя я знаю, что могут придраться и к ножницам, и к пиле, потому что колющие, режущие. Но в целом-то клинок все-таки как основное может быть теоретически быть таким вот решением. Снял клинок, нету клинка, значит это уже не нож. Дальше. Хотел сказать тоже интереснейшую уникальную особенность. Как вы знаете, что практически до 2019 года, почему 19? В 2019 появилась серия Free, линейка моделей Free. Все лизерманы так или иначе содержали частично инструменты снаружи, частично внутри. Вот Wave, там клинки пилы снаружи, все остальные инструменты внутри. Charge, Surge, либо все внутри, там возьмите PST, Super Tool, Rebar, Signal частично, Mood, Juice, даже Juice, которого, казалось бы, очень много снаружи, но тем не менее все отвертки крестовая, плоская внутри. Ну, тот, кто разбирается, знает, что это связано с патентами. То есть Лизерман в свое время как-то по-другому запатентовал, и другая американская фирма, так называемые Медведи, запатентовала инструменты снаружи, и викториноксовские свистулы у них покупали патент в свое время, чтобы все инструменты были снаружи. Но в 2019 году Лизерман наконец-то выпустил модель, у которой все инструменты снаружи, внутри ничего нет, это удобно, это здорово, и я не знаю, то ли патент закончился, то ли, может быть, они по-другому обыграли его, обошли. Но суть в том, что в 2019 году наконец-то появились лизерманы, у которых все инструменты снаружи. Так вот, оказывается, если мы посмотрим на лизерман Лип, 2014 год, обращаю внимание, это лизерман, у которого внутри нету ни одного инструмента. И все инструменты снаружи. Все инструменты снаружи. Вот такой вот уникальный факт. 2014 год. То есть за 5 лет до появления серии Free. И это, скажем, через 10 лет, как вот эти вейвы появились, Charge 2004 года. Значит, они как-то могли это сделать в этой модели. Почему они так долго тогда линейку вот эту вот полностью наружных инструментов не могли ввести? А другие эти производители пользовались этим спокойно. И Соги все снаружи инструменты, и Герберы там выпускали. А вот Лизерман очень долго это делал. Ну, Викторинокс само собой. Ну, в первой части вроде бы все. Я то, что хотел рассказать, связанное интересное с этой моделью.
Во второй части давайте посмотрим инструментарий, посмотрим, как это происходит. Хотя здесь тоже будет какая-то информация, связанная с этим делом. Во-первых, клиночек снимается, одевается с помощью вот такой вот пластмассовой вставки, которая является одновременно и холдером для хранения лезвия, когда оно снято. Одевается оно достаточно просто. Надо подальше завести, где-то здесь вырез, и туда вставить. Вот, после чего отщелкиваем вот этот вот зажим, и мы получаем клиночек полноценный однорукий. Как вы знаете, такое решение используется сейчас у двух производителей. Это Goat Tools, появились не так давно модели, у которых все инструменты вот так снимаются. Это действительно крутое и здоровское решение. И появился вот в этом году, 24-м, Roxxon, у которого тоже все инструменты снимаются. Скоро, я думаю, появится активно в продажах тоже как бы. Но это 14-й год, и Лизермана предлагалось вот снимание вот всех инструментов, вернее, лезвия таким вот ходом. Хотя хочу сказать, что это не сам Лизерман изобрел это решение. Я думаю, что первенцем является все-таки швейцарский Венгер, производитель ножей, швейцарских, конкурент Victorinox. Надеюсь, вы про него все знаете. У меня даже был лично такой нож Байкер для велосипедов. Значит, у него там были эксклюзивные инструменты. У меня даже был обзор, но, по-моему, еще текстовый. Видео я тогда еще не писал, вернее, не завел видеоканал, поэтому он мне не попал на видеообзор, но текстовый обзор есть. Значит, у него снимался вот таким же самым способом ключ там, на шестиграннике. И причем это не единственный венгер, у которого была возможность снимать вот такой инструмент. Там были еще какие-то модели венгера, где были съемные. Значит, как снять лезвие? Опять защелкиваем, прижимаем лайнер. Вот. И потом, ну, все-таки прижимая лайнер, снимаем на себя. Как бы, это, знаете, снимать не так просто, как одевать, но тем не менее это возможно. В принципе, все эти же процедуры можно выполнять и без вот этой вещи, но то имеется в виду как для детей. То есть вы можете также самостоятельно одеть лезвие. Чуть-чуть, конечно, надо быть более внимательным и также само снять. То есть прижали, выбрали угол, при котором вот и пошел он. Легенько и сняли. Здесь есть предупреждения различные, как положено в Америке. То есть внимание, острые элементы. И для установки используйте инструкцию. Инструкция с этой стороны у нас вот показана. Первое это вот так одеть и задвинуть. И зачеркнуто, я сразу думал, что тут имеется в виду. Имеется в виду не вставлять наоборот. То есть многим захочется сразу на ось одеть вот эту вот вещь. На самом деле надо изнутри. Вот так. Ну, смотрим остальной инструментарий. Значит, это клинок. Он не однорукий. Открыть его сложно, потому что зацеп ногтевой есть, но он так утопленный. Ну и форма клинка вы видите, такая тупоносая, типа My First Victorinox, который, собственно, и выпустил свою серию после лизермановского липа. Я уже, кстати, не первый раз замечаю, что Victorinox вот как бы копирует идею, которую выпускает Лизерман. И дамасковую серию, и детские мультитул. То есть позже стартуют, подсмотрю эту идею. Может, даже когда-то отдельное видео сниму на эту тему. Вот. Ну и такая заточка. Интересно, если бы было много разных инструментов, Лизерман бы мог придумать. Или на детские одевать вместо лезвия что-то другое, там напильничек или еще что-то. Во второй половинке находится, с другой стороны находится пила. Тоже такая с ногтевым зацепом. Интересная, симпатичная, милая. Она, конечно, совершенно небольшая с учетом такого размера. И я хочу сказать, наверное, это единственный мультитул маленького размера, у которого есть пила. Потому что обычно маленькие мультитулы лишают пилы ввиду малой длины лезвия. Но хочу сказать, что при установке, например, пилкодержателей там, в Charge Wave, он ниже съедает пилкодержатель длину полотна, и вы увидите, что ну, не намного короче, вот если ставить пилкодержатель в Charge Wave и получать рабочую зону пилы. Вот так.
С обратной стороны у нас находится отвертка, причем она однорукая и совмещенная с вот таким вот с открывашкой. И вот вы это решение, конечно же, узнаете в моделях, которые пришли во Free, да, то есть мы видим вот эту вот отверточку похожего смысла. То есть получается вот этот вот инструмент стал прародителем крестовой отвертки серии Free. Хотя он сделан чуть-чуть по-другому, видите, как тут голова толще, а ножка тоньше, чтобы он все прятался, а за это можно было открывать. Но самое главное, именно еще открывашка сюда совмещена. То есть, ну, если как детский мультитул, значит открывать какой-то лимонад, естественно. Консервного ножа тут нет. Вот. И последний инструмент из вот этих сидящих на оси пассатижей — это ножнички. То есть вот здесь тоже такой зацеп ногтевой. И я вам хочу сказать, что это мультитул с лучшими ножницами из лезермановских. Скажем так, мне ножницы, которые находятся в Wave, ножницы, которые находятся в серии Free, они мне нравятся тоже. Ими спокойно можно стричь ногти. Вот. И качество, и толщина устраивает. Конечно, виксовские вне конкуренции, но эти сразу за ними идут. Но у Липа в чем эксклюзивность ножниц? Они-то вроде бы такие же и по толщине, и по зеву, и по смыслу. Но у них более заостренные кончики. Потому что у лезермановских вот этих распространенных моделей, видите, вот такие покатые, закругленные сильно. А у Липа сделаны заостренные. То есть при всем том же самом мы получаем более острые кончики, и такими ножничками гораздо лучше куда-то пролезть, там, или подстричь там ноготь, или там кожу срезать, потому что более острые, при том же качестве. И это единственные эксклюзивные ножницы, а теперь уже, конечно, их нет. И я вам хочу даже сказать такую историю, что я вообще Лип приобретал ради ножниц. У меня была идея поставить их на Wave снаружи. Потому что вы помните, у меня был где-то мод Wave, где я ставил ножницы от Victorinox на Wave снаружи. Вот. Но там надо было слишком переделать, и ножницы от чужеродной фирмы, и чужеродной как бы конструкции, компоновки металла, а это были бы лезермановские. Но, тем более здесь диаметр оси одинаковый, и он тоже подлайнер, но я понял, что она не совсем прям без переделок не подойдет, по той причине, что вот это я понял с клинком. То есть если снимать клинок, так, прижимаем, смотрим, где у нас там. О, пошел. Вот. Я вам сейчас покажу на примере рама чарджа. То есть втулочка четко подходит. Вот. Кстати, вот за счет этой вот вещи происходит снимание с оси, потому что втулка не строго цилиндрическая, а имеет срез. И когда так оно вращается, но в одном положении ее можно снять. Вот. Но оно не слезет в основном месте, потому что мешает лайнер. Так вот. Как бы вот она одевается, если бы я ножницы одевал на Wave или на Charge, то получается при полном раскрытии лайнер не выжимается, упирается вот тут сверху. И для того, чтобы лайнер выжался, надо либо вот здесь подрезать уголочек, и оно дальше, знаете, вот так вот. Вот. Оп, и дошло. Выжил лайнер. Либо саму пятку подрезать, либо сам лайнер. Ну, наверное, максимально проще вот тут сверху вырезать это будет. То есть, в принципе, ножницы, у меня была, еще раз повторю мысль, что можно ножницы было поставить вообще без переделки. Вообще без переделки слипа снять и поставить Wave, получить лезермановские ножницы наружные под лайнер. Но не совсем. Чуть-чуть надо подрезать, хотя, опять же, работа минимальная. То есть, можно делать вот так. Ну и какие остались инструменты? В одной рукояти вообще ничего нету, вот в этой части. Здесь же у нас есть следующие инструменты. Их 3 штучки. Один — это вот такая вот типа микроотверточки и ногтечистки. Это зацеп для ногтя. То есть маленькая отверточка для какой-то электроники — это здорово. И опять же ноготь почистить, хотя нету пилочки для ногтя. Вторая — это плоская шлицевая отверточка такая вот. Все, тоже зацеп для ногтя. И третье — это, что необычно, пинцет. Пинцет, который не съемный, как, например, там в ножах Victorinox, а именно является отдельной такой вот движущейся деталью. Он не снимается.
Мне еще приходит в голову еще один мультитул, это Gerber MP700, такая маленькая легенда, у которого тоже был пинцет, вот такой вот подвижный, вот так на оси сидит со всеми инструментами. Если кто еще помнит какие-то модели мультитула, у которых есть вот так вот пинцет, еще раз, не в накладке вставляемый, а именно сидящий на оси инструментов. Вот это Lip и Gerber MP700. Если какие-то есть еще модели, то пишите в комментариях, будет интересно, сколько их существует. Пинцет. Ну, как бы для детей, возможно, важно. Там, может быть, занозу, может быть, еще. Ну, как-то вот выделили его таким способом. Вот, собственно, и все. Пассатижи у него такие, знаете, не совсем детские. Потому что если посмотреть вот на модель Wave, то вы увидите, что он не намного ему уступает. Тут еще сменные кусачки, но хорошо, мы можем взять старую версию. Вот у меня юбилейный Charge. Вот здесь несъемные, тут вообще разница как бы будет сразу понятно, что размеры-то тут даже как-то и у Липа кажется, что они и пошире. Вот, и толщина у них, видите. То есть маленький мультитул, но с полноценными пассатижами такими. Крепкими, добротными, просто что маленькие рукоятки для меньшего рычага. Знаете, напоминает что-то мне модель Laserman Mini, у которой тоже, когда рукоятки не раскрываются, такие, вы знаете, типа куцые были. Вот здесь что-то похожее. Вот. Это пластик. Пластик, хотя рама внутри П-образная, стальная. Но накладки сделали из пластмассы. Легенький. Он весит с клинком 131-132 грамма. Без клинка клинок где-то 10 граммов. Соответственно 121-122. Легчайший мультитул, наверное, легче я даже не знаю. При том, что все-таки у него и клинок нормальный, более-менее. Ну, давайте по длине клинка, да, если сравнить. Ну, с главным, то вот так. Но у Wave клинок длиннее, чем и у Арка, например. Но если взять с более такими моделями, например, Wingman, вы увидите, что он уже не намного прямо так и короче, вот режущая часть. Видите, насколько? На чуть-чуть. Здесь лайнер. На 4 инструментах, собственно, так же, как и у Wave. Вот. И для того, чтобы закрывать, удобно, что прижимаешь вот как бы кнопочку на раме, жмешь на накладке, она прижимает стальной лайнер. То есть в этих моделях вы должны прижимать сам лайнер, вот сюда палец проталкивать. Вот. Здесь же это реализовано через вот такую вот кнопочку условную. То же самое здесь, ножницы. Давишь на кнопочку, на ней замочек нарисован, типа открыть. Отверточка однорукая, видите, удобно. Открыл, закрыл. То есть это единственный однорукий инструмент, но зато самый востребованный действительно крестовая отвертка. Вот, ну и пила. Есть. Это у нас для темляка. Вот эти части, видите, на клепках сделаны как-то необычно, потому что одновременно в мультитуле и есть винты, втулки с винтами, и клепки в этой части. Поскольку в одной части нет инструментов, то оно там роли не играет, но в этой есть инструменты. Вот эти пинцет, плоская и такая микроотверточка, ногтечистка. Вот они сидят на клепке, поэтому если вдруг что-то придется выбивать. И, видимо, диаметр там маленький, чтобы найти такую втулочку. У Laserman таких точно нету. Ну, я имею в виду в других моделях. Давайте его еще крупно посмотрим. Вот так выглядит. С этой стороны надписи нету. С этой стороны надпись есть. Ну и хорошо, в принципе, есть линейка. Вот она. Но здесь просто деление без меток цифровых. Не, на сантиметровых есть. Не, есть, вернее, оговорился. На одной накладке увидел, что нету, подумал, есть деление. Вот они, дюймовые, вот сантиметровые.
Так что с одной стороны мультитул детский, а с другой стороны вполне себе может быть и взрослым. Потому что размер небольшой, удобно с собой носить. Форма, ну то такое. Можно и пропустить, как бы. И то, что снимается клинок, то твое дело, и его не снимаешь совсем. И используешь. А зато в каких-то ситуациях ты можешь снять и использоваться. Да, кстати, тоже хотел сказать, почему, например, то есть мы здесь ищем положение, где у нас втулочка имеет срез, то есть и надо лайнер прижимать, потому что без лайнера оно не снимется. Вот, когда ты снимаешь, не падает ли накладка? Она не падает, потому что здесь рама загнута вот сюда, и соответственно она не дает ей проваливаться. То есть, если бы не было вот этого упора, то она бы слажилась и был бы люфт, а так нет. Можно без клинка пользоваться. И плюс в накладку давит немножко сам стальной лайнер. Когда ты клинок снимаешь, он в нее упирается, то есть поджимает ее. Хотя так, если сильно давить, то накладка бы просела. Вот так. Ну, всем спасибо за просмотр. Всем пока. Надеюсь, вам очень понравилось. Комментируйте. До новых видео.